Вже відомо, що десятеро українських військових техніків закінчили в Нідерландах навчання з обслуговування винищувачів F-16. Вони навчилися перевіряти всі важливі системи для пілота та враховувати можливі ризики під час польотів. Зокрема, Нідерланди нагадаю нададуть Україні, що не менше 24 чотири винищувачі F 16 Їх обслуговуватимуть українські техніки. І більше детально в цій авіаційній темі будемо розбиратися з експертом. Наразі з нами наживо Роман Світан, це військовий експерт, полковник запасу збройних сил України і військовий льотчик, льотчик інструктор. Пане Романе, вітаю вас! Слава Україні! Добрий день. Я вас не слышу. Якщо можна оператору, підскажіть і пусть включать мені звук. Так, я сподіваюся, зараз це питання налагодиться. Якщо ви зараз мене чуєте, то будь ласка, скажіть. Да, постаріть його прос, просто ніколи е, питання поки що не було, але була попередня інформація, яку я озвучила нашим глядачам. Зокрема, хочеться вас уточнити щодо ось цих 10 військових українських, саме техніків, які вже вміють обслуговувати Ф16, які скоро прийдуть до України. Ми розуміємо, що нам треба багато таких винищувачів, і от ці 10 військових здається, нібито крапля в морі. Для початку, скажіть. Це нормальна кількість військових, які хоч якось можуть обслуговувати ці винищувачі это інженерно технический состав так називаємо техніки и механіки самолетів інженера инж... по вооруженню самолету, двигателю. То есть, это, это определенный набор специальностей, именно ІТС, так называемые, которые нужны для обслуживания самолету. Дело в том, что по определенным коэффициентам один самолет одного летчика обслуживают, если смотреть полностью вместе с аэродромно-техническим оборудованием, то это до 20 человек инженерно-технического состава. До 20. Но это имеется в виду и аэродром, офицеры боевого управления, КДП, то есть это целый, целый комплекс. А реально, допустим, самолет обслуживают как минимум два человека. Это техник и механик техник и механик. То есть, как минимум, там, 10 человек, это уже возможно обслуживание как минимум 5 самолетов. Но вряд ли это 10 человек. Дело в том, что информационный поток не всегда дается настоящая цифра. Иногда она занижается, специально занижается. Потому исходя из задач, минимальных, по крайней мере, задач, скорее всего, у нас есть уже инженерно-технический состав, готовый обслуживать одну эскадрилью самолетов. Это 12 самолетов. Примерно такое же количество летного состава летчиков, которые сейчас уже летают в соло и которые также смогут выполнять боевые задачи на самолетах. Я думаю, вот первое ближайший заход F-16, он будет в общем количестве примерно эскадрилья, до 12 самолетов. Это самый оптимальный вариант. Командир эскадрильи, замы, командиры звеньев, летчики, старшие летчики и летчики. То есть примерно вот эти 12 человек, плюс, естественно, инженерно-технического состава, как минимум около 24 человек. Аэродромы, техническое оборудование сейчас, аэродромы уже в принципе готовы для приема F-16 тренажер летчика перевезен, развернут и уже запущены механизмы подготовки без тренажера летчиков невозможно выполнять полеты. Там есть некоторые обязательные механизмы и упражнения, которые проходят летчики на тренажерах, на наземных тренажерах, там сдают зачеты по действиям в особых случаях, определяют и распределяют внимание по кабине самолета там целый целый набор тоже упражнений так вот это вся уже структура практически готова ждем сейчас политического решения от белого дома о передаче нам самолетов по большому счету вооруженные силы Украины авиация Украины готова принимать эти эту, эту технику А ми вже чули заяви західних партнерів про те, коли і хто може передати нам ці винищувачі. На вашу думку, коли вже взлетить в українське небо винищувач в 16 і розпочне свою роботу по ворожих цілях, зокрема повітряних? Якщо готові сісти, то може бути і завтра. Реально, це, конечно, все буде залежати від геополітичної обстановки, від політичної, від прийняття рішення Білим домом, тому що розрішення однозначно дає Білий дом в шістнадцятові. Производятся в Америке, естественно, они правообладатели, как минимум по принятию решения. Готовность, я думаю, в ближайшее время уже будет, ну в течение не минимум где-то месяца, может быть, полутора там до Вашингтонского саммита, может быть, на самом Вашингтонском саммите. Это тоже может быть приурочено появление в 16 как раз вот этот юбилейный саммит в Америке. У Міноборони заявляли, що для того, аби ефективно працювати в 16-ми, нам потрібно як мінімум 4 ескадриль, це 48 одиниць винищувачів. Зрозуміло, що вони до нас будуть іти партіями. Е, яка кількість винищувачів безпечна для того, щоб їх випускати в небо? Тому що якщо це один-два літаки е, без підтримки своїх колег пілотів з боку, напевно, що е, дуже небезпечно їх випускати, адже це буде перша ціль для окупантів. Все будет зависеть от задач, которые будут стоять перед этими самолетами. Дело в том, что у россиян есть определенные граничные дальности по поражению в воздушной цели. Это примерно да. до, до 300 километров. До 300, если самолеты не будут... Даже один самолет, даже один. Если не будет подходить на высотах выше радиогоризонта, ближе 300 километров к линии боевого соприкосновения, то им, им ничего не угрожает. И даже один самолет может использоваться... Для, допустим, запуска ракет, для выполнения задач на предельно малых высотах под радиогоризонтом. Эти все, эти все механизмы есть, потому что здесь не совсем линейный, так сказать, ответ может быть. Но оптимальный вариант это, конечно, использование одной эскадрильи. Одна эскадрилья три звена, которые могут выполнять разные задачи, начиная от завоевания превосходства в воздухе уничтожение ПВО противника и воздействие на самолеты противника, заканчивая наземными операциями. Но это, это минимум одна эскадрилья. А для того, чтобы выполнять задачи уже по одному направлению, надо как минимум одна бригада, причем полноценная. Нам действительно есть информация о том, что нам будут передавать две бригады, двух эскадрильные, одна эскадрилья 12 самолетов, бригада 24 самолета, то есть две бригады, 4 эскадрильи, 48 самолетов. Или одна, может быть, бригада трех эскадрильная плюс звено управления и коэффициенте один и 2 с для подготовки личного состава. То это тоже может быть около 48 самолетов. Неважно, как это будет разделено, командование вопрос решит. Ну, где-то до полусотни самолетов могут выполнять задачи на одном из направлений. То есть, допустим, южное направление, Херсонское, в полном объеме мог, может, могут выполнить задачи по уже контрна, по поддержке контрнаступательных операций. Причем на глубину боевого радиуса самолетов. Боевой радиус УФ-16 без подвесных топливных баков 500 километров. То есть они могут перекрывать в том числе и Крым, и задачи выполнять в Крыму. Поэтому э, заход полного, полного пакета всех полусотни до полусотни самолетов даст возможность нам в тот период, когда они зайдут, уже планировать и выполнять наступательные действия. В офісі президента говорили, що нам потрібно 120-130 винищувачів, Напевно, це приблизно та кількість, якщо рахувати все, що ви сказали, для того, щоб вийти на наперетет із росіянами, в яких є е, сушки. Але сушки це тактична авіація, і вони мають змогу їх виробляти. Як ви думаєте, чи посилять вони виробництво саме тактичної авіації, коли в Україну вже будуть надходити в 16 або можливо вони вже це роблять наперед, тому що літак так швидко не побудуєш? Действительно, есть проблема у россиян с постройкой самолетов новых. Они вышли уже на граничный режим. Где-то около двух десятков самолетов по году они могут их ставить на крыло. И не более. Больше просто не получается из-за технологических определенных моментов. Потому для нас очень важно уничтожение именно СУ. Да, в основном это СУ российские, это СУ-25, СУ-24, это старая советские бомбардировщики, штурмовики и уже более новые Су-30, Су-34 бомбардировщики, Су-35 многоцелевые истребители. То есть это основные виды самолетов россиян. Вот их около трех сотен, каждого где-то по сотне. Су-30 сотня, Су-34 сотня и Су-35 сотня. Это основные виды тактической авиации российской, которые будут противостоять нашим самолетам. Но за счет авионики, за счет дальних средств поражения, которые могут прийти с F-16, в принципе, мы можем побороться с этими даже тремя сотнями тактических истребителей и бомбардировщиков российских, если будет достаточное количество зенитно-ракетных комплексов. А F-16 сам по себе это летающая платформа, ему надо обязательно обеспечение информационное и сопроводительное с прикрытием, з прикриттям зенітно-ракетних комплексів в обшій системі ПВО оптимальний варіант, це, звісно, Петріоти і нас Буквально хвилинка лишається, але хочеться ще запитати про стратегічну авіацію Російської Федерації. Вони її почали ховати там ту 95 у них приблизно 20 одиниць, 22 М3, 27 і десь 16 ту 160 чи. Е Может быть целью F-16 стратегическая авиация россиян? Или, враховуючи, что нам западные партнеры не позволяют бить по территории РФ, мы не сможем так действовать? Ну, скорее всего, нет. Почему? Потому что стратегические бомбардировщики, которые, которые используют россияне, и дальние бомбардировщики, типа Ту-22, Ту-95, Ту-160, они не подходят к линии боевого соприкосновения. То есть на такую дальность, чтобы их можно было достать системами воздушные, воздушными системами поражения то есть они если подходят подходят до касты это где то тысячу километров таких систем у нас на данный, на данный момент нет а потому эти самолеты можно доставать только в местах их базирования теми же беспилотниками либо другими вариантами допустим с использованием групп Главного управления разведки, службы внешней разведки, которые могут также уничтожать самолеты на всей семитысячной территории России, вплоть до Украины и Черниговки на Дальнем Востоке, где тоже базируются Ту-95 и ту Я вам дякую за розмову. Сподіваємося, що F-16 буде ефективно виконувати роботу. Що нам найголовніше в небі України для того, щоб російські ворожі цілі не долітали в наші житлові будинки. Ну і так само військові об'єкти, які для нас теж важливі. Дякую вам за розмову. Роман Світан, військовий експерт і полковник запасу збройних сил України, військовий льотчик-інструктор.